Освещение на потолке подчеркивает дизайн, поскольку самая видимая часть интерьера. А свет – это не просто лампочки на потолке, а разные сценарии жизни. Поэтому люстры, светильники, треки и декоративные подсветки важно разделять по зонам. Подсветка с температурой 3000 Кельвин добавляет уют и тепло. В вечернее время глаза отдыхают. В рабочих зонах или основной свет – это температура 4000 Кельвин. Важно учитывать высоту потолков, цвет стен, расположение мебели при выборе освещения. Мы всегда рады помочь и подсказать, как сделать правильно.